Вот это поворот! Оказывается, ты все это время мыла голову неправильно. Как правильно мыть голову? Предварительное полоскание. Перед тем, как наносить на волосы шампунь, тщательно их прополощи. Так чешуйки волоса лучше откроются, а очищающее действие моющего средства будет эффективнее. Защита кончиков. Обладательницам длинных волос на заметку. Защитить кончики волос от чрезмерного пересушивания во время мытья поможет кондиционер. Просто нанеси его на кончики перед применением шампуня. Мытье пеной. Поливать щедро голову шампунем – непростительная ошибка. Чтобы не навредить волосам, налей около чайной ложки средства в ладошку, разбавь водой и пальцем свободной руки взбей пену, а уж потом наноси на волосы. Не думай, что большое количество шампуня лучше промоет голову. Пересушит – да. Больше нежности. Твои движения должны быть нежными и аккуратными, чтобы не нанести ущерба кутикуле, ведь мокрые волосы особенно подвержены механическим повреждениям. Обойдись без повторов. Популярная уловка маркетологов, что следует дополнительно второй раз использовать шампунь, лишена смысла. Если ты моешь голову каждый день или через день, то этого делать не нужно. Кондиционер не для кожи. Обязательный этап ухода за длинными волосами – использование кондиционера или бальзама. Перед применением этого средства слегка отожми волосы, чтобы вода стекла. Наноси кондиционер по всей длине волос, но не на кожу головы. В этом месте от него пользы не будет. Не смывай бальзам сразу, подожди пару минут, чтобы он успел воздействовать на волосы. Ополаскивание. После того, как ты смыла кондиционер, ополосни волосы холодной водой. Она закроет все чешуйки наружного слоя волоса. Этот трюк придаст локонам дополнительный блеск и гладкость. Частота мытья зависит от типа волос и образа жизни. Жирные волосы нужно очищать каждый день, а нормальные и сухие достаточно 3 раза в неделю. Огромное значение имеет вода. Слишком жесткая делает волосы ломкими. Для смягчения можно пропускать ее через специальный фильтр или отстаивать. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!